Здравствуйте, друзья! Сегодня на обзоре небольшое видео. Многие, кто ездит на Нексиях, говорят, что у них бывают стуки. То есть они начинают менять опорные подшипники, стойки, шаровые. Некоторые наконечники меняют. Вот. Но на N150, на N100, на Нексиях в основном большая беда — это сайлент-блоки. Сейчас я вам продемонстрирую, чтобы многие знали. Вот сейчас. Вот здесь тоже у него вроде бы все заменено. Вот шаровые замененные были. Но они немного прошли, то есть люфтов нету. Стабилизаторы вот замененные. Но причина у него оказывается вот в этом сайлент-блоке. Вот видите? Вот здесь вот огромное отверстие на этом рычаге. Вот этот рычаг ходит туда-сюда, болтается. С этой стороны та же история получается. Вот, даже будет сейчас видно. Сейчас я вам внимательно покажу. Вот видите? Вот этот вот рычаг нижний. Вот. В основном их два сайлент-блока. Есть еще вот этот сайлент-блок. Но, как известно, он редко когда с ним что-то происходит. В основном частая беда как раз вот этого заднего сайлент-блока. Вот. Видите, тут отверстие огромное просто-напросто. Вот. Мы его сейчас демонтируем, я вам покажу, что он рукой спокойно вылазит. Так. Сейчас установлю пока телефон сюда. Так, чтобы было видно. Вот он, сайлент-блок нижнего рычага. Сейчас я вам продемонстрирую, что именно конкретно он не должен выходить. Если он хороший сайлент-блок, он не должен руками выходить. Но когда он у нас уже изношенный, сайлент-блок так, теперь я вам покажу. Вот видите, вот ваш сайлент-блок, вот он ходит в нем, видите? Он руками отсюда не должен вылазить спокойно. Он здесь болтается, вот видите, я его вынул. Вот. Вот внутреннее отверстие, спокойно влезает палец. Так что у кого, если появились стуки, в первую очередь проверяйте вот эти сайлент-блоки на Нексиях. Это сайлент-блок переднего рычага, задний он большой. Вот. Кому был полезен, ставьте лайки. Кому не понравилось, ничего не ставьте, ни лайков, ни дизлайков. Подписывайтесь на мой канал. Будет еще много интересного в этом году. Не только по Нексиям, там много видео у меня. Всего доброго на канале.